Добрый вечер, дорогие друзья! Я решила разжечь огонь, захотелось посидеть у огня, помечтать, пофантазировать и рассказать вам продолжение своего фантастического сна. Если хотите слушать, то оставайтесь со мной. Сейчас вы услышите продолжение. Буду придумывать, сочинять на ходу. В общем, слушайте. Мой удивительный сон не давал мне покоя. Все происходило словно наяву. Я решила поехать в Москву и разыскать этот цветочный магазин. Я приехала, оставила машину на парковке и вспомнила, что у меня в кошельке совершенно нет наличных денег. И я решила пойти найти банкомат, чтобы снять деньги. Я нашла банкомат, подошла к нему, вставила карточку, но вдруг с карточкой что-то произошло, ее заело. У меня не получалось достать карту из банкомата. Недалеко стоял молодой человек, и я попросила его помочь мне с картой. Он подошел, нажал на кнопочки, и из банкомата посыпались деньги. Посыпались 100-долларовые купюры, а еще золотые монеты. Я не могла понять, что случилось, что происходит. Молодой человек сказал мне: бери, это тебе, это подарок тебе. Я у него спросила: с какой стати? Это деньги банка, здесь камеры. Потом ко мне придут из правоохранительных органов. Бери, я тебе дарю их. Как вы можете мне их подарить? Вы что, владелец банка? Я владелец всех банков, а также все банкиры, миллионеры, президенты, короли, королевы, простые люди. Они все мои слуги, они все мои рабы. Потому что деньги – это я. Я и есть деньги. Я могу разорить любого сказочного миллионера за 1 секунду и сделать богатым, кого захочу. А это мой подарок тебе. Бери их. Так ты человек или кто? Я принял человеческий облик. Нет, я не человек. Хорошо, тогда ответь мне. Я много работаю, а денег у меня мало. Почему так? Потому что, чтобы иметь много денег, надо безумно любить меня. Нужно посвятить свою жизнь мне. Нужно отдать свою жизнь ради меня. Нужно рисковать и даже предавать и убивать. Только тогда деньги придут. А ты не любишь деньги. Ты брезгаешь ими. После того, как ты берешь в руки купюры, ты даже прикасаться к ним не любишь. Ты считаешь деньги грязными, всегда, когда берешь их в руки с чувством брезгливости. Поэтому так тяжело ты зарабатываешь их. Купюры, которые побывали у 1000 человек, это не просто какая-то бумажка или фантик. 1000 человек держали ее в руках и радовались ей. А когда отдавали ее, очень огорчались и расстраивались. Люди отдавали частицу себя за эту купюру. Они вложили свою энергетику, радость, здоровье, любовь, счастье, надежду, веру. Каждый раз, когда ты получаешь новую купюру, бери их с любовью и благодарностью. И тогда деньги будут сами плыть тебе в руки. А потом он развернулся и ушел. И тут же подошла еще одна женщина. Она обратилась ко мне и сказала: ни в коем случае не бери эти деньги, они тебе совсем не нужны. У тебя есть все,
абсолютно все. И ты не нуждаешься в этих деньгах. Он никогда никому не делает никаких подарков. Он заключает контракт. Постепенно люди становятся его рабами. Они отдают ему самое дорогое, что у них есть. Они отдают ему свою свободу, свое здоровье, свою жизнь. Все, к чему ты будешь прикасаться, это будет всегда превращаться в настоящее золото. А эти деньги, ты должна их отдать. Здесь недалеко стоит женщина. У нее 3 маленьких детей. У нее совершенно нет денег. Ты должна взять эти деньги и отдать этой женщине, чтобы она купила своим детям теплую одежду, еду, чтобы она порадовала своих детей. Возьми эти деньги и отдай их ей. Вот она стоит. Я взяла деньги, подошла к женщине, которая стояла недалеко, и все ей отдала. А потом пошла искать цветочный магазин. Когда я шла по улице, то я поняла, что могу читать мысли людей, которые проходили мимо меня. У многих все мысли были в соцсетях, в основном в Инстаграме и ВКонтакте. А я шла на поиски чудесных цветов, которые я в природе никогда не видела. Я нашла тот переулок, в котором был цветочный магазин. Но, конечно же, никакого цветочного магазина там не было. Я расстроилась и пошла гулять по вечернему городу. Я ходила одна-одинешенька в большом городе. Вокруг красивые витрины магазинов, кафе, рестораны, вечерняя подсветка, вечерний город. А я одна в таком большом, огромном городе. Я шла по улице, а навстречу мне шел Александр. Когда я его увидела, то я уже не понимала, это сон или нет. Он подошел ко мне и сказал: «Как здорово, что ты меня нашла. Пойдем, я покажу тебе свой дом, свой сад». Мы сели в его машину и поехали к нему домой. Мы выехали из города. Мне было очень интересно увидеть его дом, его сад. По дороге он рассказал мне, что покажет мне цветы. Мы подъехали к огромной оранжерее. В ней горел свет. Там было очень много цветов, которых я никогда не видела. Это все просто не описать словами. Огромное стеклянное здание, и в нем столько много цветов. Конечно же, там горел свет. Мы вошли, и я поразилась, как же там было красиво. Там росли огромные фруктовые деревья, и я не знаю, что это были за фрукты. Они были похожи на яблоки, желтого цвета. Видимо, они были очень вкусные и сладкие. И повсюду цветы, пели птицы. Потом я увидела небольшое озеро, в котором плавали золотые рыбки. А на берегу озера сидели коты и смотрели на этих рыбок. Я увидела обезьянку, которая шла ко мне навстречу и несла мне эти фрукты. Это было похоже на рай. На улице мороз, снег, холодно, а здесь настоящее лето. Поют птицы, столько красивых, удивительных цветов, фрукты, рыбки. Внутри оранжереи были белые колонны, которые упирались в стеклянную крышу. Эти колонны были увиты цветами, названия которых я, конечно же, не знаю. Они были похожи на пионы
А другая колонна тоже была увита цветами. Эти цветы были похожи на орхидеи. В общем, вьющиеся пионы, вьющиеся орхидеи, разные лианы обвивали колонны. Я ходила по этой удивительной оранжерее, рассматривала цветы, потом подошла к пруду, и ко мне подплыли рыбки. У одной рыбки на голове была настоящая корона. Видимо, она была королева этого пруда. Она плыла ко мне. Целая стая рыбок плыли за ней. И я заметила, что вот эта вот рыбка с короной несла мне золотое кольцо с огромной жемчужиной. Она подплыла ко мне. Рыбки сказали мне: возьми колечко, оно для тебя. Они сказали мне это человеческим голосом. Я взяла кольцо и одела его себе на палец. Я поблагодарила рыбок, сказала им спасибо большое. Мне очень понравилось ваше колечко, ваш подарок мне очень понравился. И пошла гулять по этому удивительному цветочному саду. А потом я заметила целую огромную клумбу с тюльпанами. Неужели здесь есть цветы, которые я знаю? Неужели здесь есть обычные цветы? Но Александр мне сказал, что тюльпаны – это очень даже непростые цветы. Тюльпаны зацветают одни из первых. Это первые весенние цветы. Весна – это время, когда природа оживает. Люди тоже оживают, когда приходит весна. Весна – это время новой жизни. Она дает нам тепло, солнце, цветы, пение птиц, красоту. Мы радуемся этому и становимся более счастливыми. Наша жизнь становится прекрасной. Нужно обязательно использовать это время. Это волшебное время. Пойдем, я покажу тебе свой сад. Не хотелось мне уходить отсюда, на улицу. Там так холодно, снег, мороз. Мы вышли на улицу, но в его саду было очень красиво. Зимний сад выглядел великолепно. А потом я увидела огромный стеклянный шар. Мы подошли к нему. Внутри стояли два небольших диванчика, а в центре был стол. Александр предложил мне зайти в этот прозрачный стеклянный шар. Мы сели на диванчики, и этот шар начал взлетать. Александр сказал мне: не пугайся, сейчас мы будем летать. Сейчас ты увидишь столько чудес, которых никогда в жизни не видела. Я очень боюсь высоты, но это было так необычно. Мы медленно взлетали, так красиво было внизу. Мы улетели так высоко от земли, а мне было вообще не страшно. Этот стеклянный шар, он как мощное увеличительное стекло. Мы видели ночной город, его было очень хорошо видно. А луна и звезды были так близко, такое чувство, что мы вот-вот до них долетим. На небе было так много звезд. У каждого человека есть своя звезда. Нужно отыскать ее на звездном небе. И тогда она будет сиять только для тебя. Она будет освещать твой путь. А еще она будет помогать раскрывать твои таланты. Все люди талантливы. У каждого он есть. Талант – это как слиток золота. Найти свой талант – это как сокровище, это настоящий клад. Если он не раскрыт, то он так и лежит в земле.
он остается зарытым в земле. Александр спросил у меня, есть ли у меня мечта. Я сказала, да, есть. Я хочу увидеть Эдемский сад. Он сказал, хорошо. Сейчас мы туда отправимся. Друзья, не судите, пожалуйста, строго. Может быть, не все у меня получилось. Я решила озвучить свой рассказ, свои фантазии. Мы сейчас живем в такое сложное время, и поэтому хочется увидеть что-то прекрасное, может быть, таинственное, мистическое, магическое. В общем, если вам понравилось, напишите, пожалуйста, комментарии, свои пожелания, пожалуйста, напишите. Я сделаю продолжение.